Здравствуйте, уважаемые зрители! Вы на канале Market Камин. Делаем и продаем электрические камины. Да ладно! Давно и хорошо делаем. Это у нас, кто не знает, выставочный зал при производстве. Мне сказали, что здесь все есть. Я не верю, конечно. Что вам? Вот это я могу? Это что? Сколько? Можно одну? Одну. А полторы? Дальше. Здесь у нас всегда немножко пыльно-грязно. Здесь у нас всегда какие-то заготовки. Собираем, готовим к отправке покупателям. И вот сейчас у нас готов еще один грандиознейший монументальный камин в современном стиле. Называется он Logos. Камин-бар с дверками. Попозже покажу вам. Не забудьте по этому поводу поставить лайк. Внизу такая вот штучка. Лайки приветствуются, они помогают продвигать видео, чтобы все видели наше творчество. А также не забываем подписываться. Подписчикам делаем прекрасные скидки. На данный момент 10%. На дороге не валяются. Да, гладко рассказываешь. Дальше. Рады будем сделать вам камин. Да еще с хорошей скидочкой. Гигантский размер. Длина, либо ширина, другими словами, 2,40. Высота 90 сантиметров. Вот, внизу под видео будет ссылочка. Можно будет посмотреть конкретно этот камин. А также все камины из этой серии Logos. Вот. Либо можете прямо на сайте у нас в поиске товаров по-русски написать Logos, кнопочку найти, и там все варианты вам выскочат. Если не найдете своего варианта, пожалуйста, звоните, пишите. Мама дорогая? Нет, Что? из министерства. Из министерства. Да? Сделаем вам по вашим размерам, по вашему цвету. Все с вами согласуем. А что, так можно было, что ли? Цвет венге. Такой вот коричнево-черный. Да, натуральный шпон у нас, ни пленки, ни бумаги, никакой залипухи. Морилки и лаки у нас итальянские. Так. Дверки открываются от нажатия. Нажали, она отскочила. И вторая дверка. Вот так это выглядит. Большой объем внутри дверок в данном случае. Ну и камин не маленький. А вы можете выбирать. Хотите с дверками, хотите без дверок. Стиль хай-тек, он такой как бы простота, но сложная простота, да, то есть вот есть на что посмотреть. Кому понравился, звоните, пишите, сделаем вам такой же, либо любой другой вариант. Спасибо, что посмотрели. Всего вам доброго. Спасибо.